На сегодня картошка фри, салат, огурец, капуста и у нас мое любименькое спеки, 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 спек, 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 спек. И на сегодня ужин, смачно всем. все Это очень, очень вкусно. Mm. Салатик делаю новым этим апаратом, що купила. Стругаю этот огурец. Кокомер, который тут называется большой огурец. салат робиться такий дуже соковитий. Гурец сюди таки, я его не дуже любила тут. А тепер дивіться, так смачно. Картошечку просто раблю в сковородке. М -м. Вот эти шпеки это у нас с Алди. Смачные да. Это я бушню. Это моя самая любимая еда. Фритчес, шпеки, салат. М -м. Так что рекомендую Валде вот этот шпк. Очень вкусно. И у того аппаратчика мне сподобалась вся нарезка. Пока что ей пользуюсь дельки разів на день. Сонги зрану. Сегодня зранку робила салат такий той штучкой. Так что я ее використовую. Не все. Не все так погано, все смачно. У нас сьогодні на вечерю запеченная в духовці картошечка. Отакими такими кругляшками. Я вообще хотіла резать її як это фричес. У мене не було часу. треба було вже срочно, срочно готувати. І це у нас шпекис. Шпекіс. Вот такий салат. І отак оце виглядає. Сьогодні у нас салат, шпик, смак пендички. О, фуд. все нам смачного. Добрий ранок. У нас ранок і я собі готую яйця. Чи знаєте ви рецепт смачних яєць? Це в мене яйця мене навчила, ну як навчила, розказала моя колега. Вона завжди мас... готує <кхід> на сливочному на маслі. На малесенькому вагні. На сливочному на маслі і на малесенькому вагні. Оце вони такі, такі бачите, зовсім не прижарені, просто як ці яйця, як їх там Бенедикт називається, чи м -м, в цих мішочках. Вот все так медленно. Ну, можно вот так оставить, можно так есть, и можно их перевернуть. Можно, допустим, его взять вот так, перевернуть, если вы хотите. Яйца Бенедикт. Упс. Вот вам яйцо Бенедикт. Это я хотела вообще так размешать. Хотела я размешать эти яйца. И положить на хлебчик. Раз. Берете их и переворачиваете. Все. А это я хотела размешать, но уже бачу размешать опоздала. Ладно. Это будет так. Я хотела, как он называется, рур. У нас в Нидерландах делает рур. Ай. Все. И вот все уже ванны готовы. Берем хлебчик. Я посолила. Все можно включать. ванны уже готовы. А теперь мы берем вот такие у нас есть такой хлебцы такие, намазываем этот хлебчик маслом, бажаем уменье редисочка редисочка накладываем. Что, у вас и рыбка, колбаска, мяску что хотите. Так, допустим, у меня будет редисочка. И ложим наши яйца в Бенедикт. Баба. Ага, тут не видно. И присыпаем его зеленью. Азии крупно режут здесь, так прямо они ложат прямо такими веточками в Азии так, и сейчас мы его будем разрезать всем смачного. Все. вот тут вот они у нас С яйца, О! <сélge> <сélge> ось все смачного. Сегодня у нас на ужин э, баварские колбаски, э, картошка и э, кружочками и паприка. Сейчас я их присыплю э, чесночком и зеленью и будем магистр. Так, мои любимые баварские колбаски, картошечка. Мы так уже робили, мне дуже сподобалось такими кружочками. Дека хрустящая получается, дека и зараз я у меня чесночок. Так, а я к ей буду присыпать? Так, лучок зелень. Вот так вот присыпем зеленью. Так. И чесночок. А чесночок надо сейчас ложечку или кисточку взять. Вот. Посыпала. Перчик. Дуже смачно. Паприка с тем перчиком. Дуже картошечка, зелень. В общем, слюнки уже текут. Все, смачного нам. дыму сюда ты есть. И картошечка, дивите, Все смачного всем. Бувайте здоровы. Так, у нас в вы не расскажете, то... Так вы не расскажете, то... Если вы не расскажете, не не Er zit in. Hij denk ik dat niet openen. Dat is een hard in het het en dan de Een En daar gaat die DRS. Kijk hoeveel oversturen die heeft. 1, 2. Verder gaat hij niet. Verder gaat hij niet. Gewoon dat stuur. En dan recht en dan gelijk. De wielen staan dus die kant op. dat de oh, nee, niet en nog de openen. Dat is een beetje een beetje een

Так, сейчас ни с чем. В самом конце у меня еще лучок зеленый и чесночок. Сейчас еще маю попробовать, какие киваны. Так что ждем, ждем сегодня, <свят> дорогие гости путешественников, объездили там вокруг <свят> света, Азия, Китай, Италия, что там еще? Может я даже все не пометаю. Так что ждем гостей, варим борщик, будем угощать. Так, сейчас пробую, довожу до вкуса, и цемена в самом конце уходит, и черный перчик в конце. Так что наварила уже борща с утречка.